10 марта. Регрессионная терапия– это не гипноз и не развлечение. Это просто один из инструментов психотерапии. Регрессионную терапию применяют, когда человек переживает что-то травмирующее, болезненное, когда он страдает от каких-то навязчивых состояний, зависимостей, когда он совершает одни и те же ошибки, страдает от хронических заболеваний или необъяснимых каких-то симптомов. Во время сеанса человек все видит, все слышит, все понимает. Но если внутреннего запроса нет, то никогда человек в регрессию не выйдет. Да, конечно, кто-то может начать фантазировать, пересказывать сюжеты фильмов или книг, воображать себя какими-то там рыцарями, королями. Ничего плохого в этом нет, но к регрессии это отношение никакого не имеет. По моему опыту, при регрессии связанного сюжета, деталей, имен, адресов обычно нет. И есть только то, что связано с острой ситуацией. Если человек начал разглядывать мундиры, считать ступеньки и так далее, это фантазия, это игра ума, это не регрессия. Во время сеанса я вижу то же, что и пациент. Как это объяснить, не знаю, но возникают картины где-то за глазами, в середине головы. Однако говорить за пациента, что-то ему подсказывать нельзя, потому что смысл всей этой терапии в том, чтобы человек нашел зерно проблемы, ее корень, чтобы получил тот кармический урок, который давно назрел и который рвется наружу. Вот давайте приведем пример. Женщина много лет страдает заболеваниями горла. Горло все время будто сдавлено, раздражено. Ангина, ларингит, трахеит, прочее. Если есть какое-то лекарство, она его уже попробовала. Она лечится, она едет в санатории. Становится немножко легче, а потом все начинается заново. Она говорит, что безумно устала. Она не смотрит мне в глаза. Начинаем регрессионную терапию и выходим на сильное переживание из ее молодости. Она ждала ребенка и жила с семьей мужа. Семья была нехорошая. Однажды, когда она была в ванной, кто-то из родственников мужа стал стучать в дверь ногами. И вот то, что она испытала в тот момент, то переживание, стало отправной точкой ее болезни. Идем по этому чувству. Сначала мы ищем его в этом воплощении, потом в ее внутриутробном периоде, а после плавно переходим в другие воплощения. И, наконец-то, находим. В той регрессии она вела автомобиль. А на заднем сидении сидел человек, недавно во время пути умерший. Она все уже поняла, но боялась оглянуться. Пока я не смотрю, все хорошо, но я знаю, что все уже кончено. И вдруг на повороте голова мертвеца откинулась назад и ударилась со стуком. И вот это чувство, когда все уже ясно, просто не хочется это признавать, эта жемчужина осознания вышла наружу, женщина поняла, что уже тогда, в тот момент, когда кто-то ломился к ней в дверь, она уже все поняла и про этих людей, и куда она попала. Но она тогда решила, что безопаснее этого не заметить, и загнала это переживание вглубь. И оно напоминало о себе постоянным кашлем, чувством удушья и нежеланием смотреть собеседнику в глаза. Это не были ни ее фантазии, ни воспоминания, ни иллюзии. Это очень сложно объяснить. И вот во время регрессии важны не образы, ни кем я был, ни королем или там царем, или там, не знаю, актрисой, волшебницей, неважно. Важно то, что стояло за ситуациями, что было зерном, что является отправной точкой, что красной нитью проходит по жизни, этой и другим, и что приводит нас к одному и тому же кармическому уроку, который нам нужно извлечь, этот кармический узел развязать и жить спокойно без него. Ну, на сегодня все. Пока.